Итак. <laughs> И так постоянно. <laughs> Итак. Мне здесь не нравится ничего из еды. Это молоко, это просто ужас. Оро, короче, Молок, с молоком это ужас. Мороженое <laughs> не открывается, чай. Мороженое не открывается, чай не заваривается. Тут все ужасно. Понимаете, тут кушать нечего. Как я здесь буду жить, я не знаю. Вот, мы сейчас попробуем мороженое. Моя последняя надежда. Вот, это я собралась играть в большой теннис, но сначала по мороженку. Фух. Может, Скинем. Так вот. Заново, да, пожалуйста. Не заново, это смешно. Вот, я собралась играть в теннис. Вот, сейчас покажу наши ракетки. Нам сегодня дала Лори. Ракетки, мячики. А так я сушу носки. Ой. Важно. Не заваривается чай, понимаете? Как мне здесь жить? Ой. Мало Ой. того, что я тут завариваю. было две чашки, да. ну типа чай мы вообще не должны идти попить. Они вообще не пьют чай. Не только кофе, кофе, кофе. Каждый день. Ой, кофе кофе. Кто хочет допить молочко? Ой. Молоко ужасное просто. Mm. Все, давай уже ложку. Я уже хочу сейчас заснять эту реакцию на мороженое. Мороженое у нас худ. Нам посоветовал их сын это мороженое. Так что мы пили. Вот, сейчас возьму ложечку. Чай с мороженым я еще не пила. Вот ложку взяла себе. Вот в таких штуках мы завариваем чай. Точнее, в этих нагреваем воду, а сюда типа насыпаем чай. И нормально, потому что у нас нет чайника, у них нет чайника. А мы греем... за... вот, полчаса? часа. а вот эта плита разогревает за полчаса. Потому что чайник от слова чай. А чай не пьют. Да, чайник и слово чай, а чай они не пьют. Все. Я пробую, но не против. Давайте вместе. Вместе давайте. Молочком не сушу запить. Фу, блин. Не соль на рану. Ого, мягкая. Итак. Сейчас вы увидите эту настоящую реакцию на это ужасное мороженое Ну что ты уже ужасный? Вызов. За что? Что да, да, стоит? Да, Нормальное мороженое? Ну не знаю Обычное мороженое? Ну да, обычное А ожидалось ты больше, больше. Ты Люди, сколько оно стоит? 500 гривен? 3 бакса 3 бакса? все ужасное есть все ужасное на вкус они просто не знают как как на вкус настоящая еда может быть скайп домотроберковец давай срочно отвечаю Фу, блин, давайте распробуем до конца вот так вот такую здоровую ложку боже ну, Аня особо не радуется, я вижу. Ну, я тоже особо не радуюсь. Не, нормальное мороженое. Ну, нормально, хавать можно, По да? У а да, меня, конечно, на языке вкус порошка какого-то да. шоколадного. Ну ладно, да. у них все такое. Фу, блин. Ара, кстати, мне не нравится. Ничего Но мне не нравится. Все, пошли играть в теннис, хватит уже снимать. Уже 4 минуты, она будет 2 часа грузиться. Все, привет. Аня, Аня, видите, Аня существует. Она с нами живет, а то все говорят, что ее на фотках нет. Она носит вот такие вот вьетнамки. Аня ржет, надо зафиксировать. Вот так мы постоянно часто ржем. Серьезно. У нас какой-то прикол с и все, и начинаем угорать очень сильно. Вот так вот. Все, всем пока. Мы идем играть в теннис. Пока.